Сегодня приготовим величайший яблочный суп. Ну что, не знали, что есть яблочный суп? Немедленно смотрите, это величайший. Вы что? Вы что? Дамы и господа, добрый Дамы и господа, здравствуйте. Сегодня приготовим величайший яблочный суп. Туда, помимо разных видов яблоки, входят гуся, гуся. Немножко фуагры. На самом деле фуагра можно использовать, как не использовать. Как хотите. Итак, готовы? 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 Готовы. Я, я готов. это Мастер Павлов, которую часто вам рассказывали, это передает некий, некий вкус. Это как кубик. Мои подписчики знают, кто такой Мастер Павло. А те, которые не знают, подпишите на величайший мой канал. Итак, Убираем шкуру на на мясо, она всегда очень жесткая и практически несъедобная. Вот это порежем максимально тонко. Немножко оливковое масло, Такое, без фанатизма. Туда добавляем нашу шкуру, которая отняли от, от панчетта. И заодно мы его используем как индикатор для температуры. Отдельно подготовим некий букетик, где будет шалфея. Букетик можно оставить целые. Тимьян, тимьян и розмаринчик. Розмаринчик без фанатизма, значит, вот, вот так. О. Давайте поговорим о главный ингредиент этого блюда. Яблоки. Яблоки очень важны, потому что они как раз будут давать основной вкус, консистенции и так далее. Я вам советую сделать смесь яблоки вот так, чтобы некоторые выдавали сластинок, некоторые выдавали некой маленькой кислотности, некоторые очень влажные, придавали много сока, все вместе сбалансировалось. Я буду использовать, вы знаете, что такое, это айва. А вы знаете, что айва это яблоко? Не знали? Что? Это супер яблоко. Самое величайшее яблоко. Яблоко Golden. Яблоко... Яблоко Симиренко. Красный принц. И яблоко Пинола. Помойте их очень хорошо, помойте их с содой, потому что мы будем использовать все, все, что есть, в том числе и главное кожура. Кожура это то, что дает максимальный такой аромат, и поэтому надо все использовать, что все. У нас уже жарится. Так, это убираем. Кладем сюда то Возьмем грудинка гуся и его окунаем в муку. О, вот так, вот так, мощнейший. Аккуратно. И сюда. Обжарим его максимально хорошо. А подготовим наши винели. Должен быть вообще крепленное вино. Марсала, липорту, Мадейра, Херес, лучше Пало Кортадо, даже Педро Хименес очень сладкий, но все равно оно не должно быть кислое. И вы можете использовать бренди, коньяк, такое. Обжарим с другой стороны. Добавляем мощнейший букетик, наш букетик сюда. Добавляем сюда марсала. Возьмем пару зубчиков с чесночелло. Вот туда и начнем добавлять яблоки режем яблоки порезать вот такими крупными кусками крупными кусками которые кладем прямо туда добавляем сюда бульон, мясной бульон, говяжий бульон, вернее. И все это тушим медленно 16 часов. Немножко. Пока я не скажу, что достаточно. И закрываем крышку. Может быть, вот так вот. Красота, красота. Тушили минут 40. Вот. Наше мясо готово. О, вот, смотри, какая красотища. М -м -м. Забираем в том числе букетик. Букетик ну, не нужно пока. Главное, чтобы все, э -э все яблоки были мягкие. Особенно, особенно главное, чтобы айва была мягкая, потому что она из все самые твердые. Что с этим делать? Самый лучший вариант – это взять шарманку и пропустить все это через шарманку. Но если вдруг у вас есть странные шарманки, как у меня, лучше делать по-другому. Возьмем величайшее ситончелло через сито, вручное. просадим весь, весь все это наше добро. Потихонечку начинаем давить на яблоки. Это работа немножко долго, но зато очень аккуратно. С этим мы разобрались. Смотрите смотрите какая консистенция прямо же сюда добавляем массу сливочное возьмем кусок фуагры можно без фанатизма ох ну, например такой кусочек режем. И вот добавляем в масло. И так чтобы максимально фогру растворился в масле. Возьмем наше мясо, мясо, которое, которое про него не забыли. Не забыли, порежем кусочками. И сюда. Мясо сюда. вообще добавляем чуть чуть молока О -о. без фанатизма немножко Опла. Ой, какая красота. Красотища вообще. А пока здесь разогреем наш супчик. Опла. О. Яблонерос. О, мощнейший яблонерос. Солим и наши наш супчик, который не солили до этого, не солили. Ну что, попробуем? М -м -м, попробуем, попробуем. О! М -м -м. И попробуем суп. Должен присутствовать контраст соленый, сладкий, кислый масляное Если нет такой контраст, значит что-то не то. Но вроде мы делали все то. Сначала супелло. Мощнейший Мощнейшее количество. Немножко мяса. Мясо. Мясо. Вот такое Это очень простое блюдо. Как раз на завтрак перед работой можно быстро их приготовить. Ешьте на удовольствие, и всем до скорого. Подпишитесь.